Друзья, всем привет, снова с вами Александр Сервис. И сегодня у нас очередной объект от Ильи Анташова, авторский дизайнерский ремонт. В общем, смотрите, сейчас сделаю обзор, что из себя представляет данный объект, что мы будем сегодня делать. В общем, смотрите. Итак, смотрим, что получилось. Были отмыты полы вот эти. Ну, если кто помнит, что вначале здесь было, тот помнит. Сейчас вот это стеклышко очень оригинально смотрится, прозрачное. Единственное, со стеклением, так как два пролета, даже телескопом невозможно добраться, потому что ребро мешает шубкой зацепить край стекла, поэтому в таких случаях лучше все-таки обращаться к альпинистам, которые это будут все мыть снаружи. Но это лучше мыть снаружи, потому что невозможно физически дотянуться, да, там здесь позволяет, но стекло очень засажено, так что еще с момента, наверное, постройки стекла не мылись, плюс производились ремонтные работы. Поэтому вопрос этот остается открытым. Здесь мы видим стекло, оно было намыто с двух сторон. Все, весь мусор убран после всевозможных работ, после установки различного оборудования. Все это было убрано. Стены обеспылены. Вот такая вот имеется кухня. Здесь тоже все это было обеспылено. Результат виден, да? Так, самое интересное, это была отмыта плитка. Ну вот тут видно, как все происходило. Видно, что ремонт такой оригинальный. Предметы интерьера тоже все оригинальные. Здесь стоит мебельный демпфер. Просто надавливаешь на дверцу, и она открывается. Вот здесь керамогранит был тоже отмыт. Такие вот плитки. То есть без всякого белого налета. Есть такое специальное средство Альфа-19. Она как раз для таких работ предназначена. Там, где когда остаются, вот на примере вот этой кафельной плитки. Это не кафельный, это, видимо, керамогранит. В поры, когда попадает, ну, если полы не закрываются, в поры попадает шпаклевка, затирка и прочее. Потом это просто закоксовывается, и просто очень сложно все это отмыть. Парогенератор, возможно, это не берет, а вот средство Альфа-19 все это великолепно с этой задачей справляется. Вот такие вот оригинальные зеркала, и здесь как бы такая иллюзия вообще, в принципе, находишься в каком-то сказочном помещении. Так что, если будут вопросы какие-то по ремонту, по дизайну, обращайтесь к Илье Анташову. Ссылочку я кину под видео. Вот такая была оригинальная стеночка сделана
из, видимо, бук. Вот такой вот оригинальный интерьер. Здесь тоже стекло, зеркало было отмыто. Все это здесь обеспыливалось. В кладовке здесь тоже все это убиралось. Здесь остатки всяких стройматериалов и прочего, то, что остается после окончательного ремонта, да, и, ну, материал, вот, как бы, он, как правило, агломерируется в одной из точек. Здесь комнатка тоже, ну, здесь еще, видимо, не готов подоконник. Окно было очень сильно засажено, пришлось попотеть, как обычно, но результат как бы есть небольшой. Есть, конечно, огрехи, но это уже вопросы к производителю стекол, потому что стекло не особо отличается качеством. Здесь стенки тоже были обеспылены, вертикальный потолок, горизонтальный, все это было мягкой щеткой пропылесошено. Здесь такой же вот имеется шкаф-купе, полочки тоже все это обеспылено. Ну и вот такой вот результат. Такого результата достигли в течение 8 часов. Работали вдвоем. Со мной еще была помощница. Все это мы вот отмывали. Ну, по стеклам, конечно, признаю, что реально нужно все-таки обращаться к альпинистам. Видимо, если здесь есть ТСЖ, они, как правило, раз в год такие действия делают. Но не всегда, конечно, бывает это качественно. Нужно за этим следить. И второй момент, что если хотите более качественно, можно обратиться, заказать промышленных альпинистов за отдельную плату. Кому интересно, ссылочку могу скинуть. Итак, кому понравилось данное видео, ставим пальцы вверх, смотрим. Впереди будет много интересных объектов. Подписывайтесь на канал, следите за вновь выходящими видео. Видео достаточно много накопилось, просто не доходят руки все это обработать. Так что следить по ходу движения, все это буду выкладывать. И кому будет подобные сюжеты нравятся, милости просим, подписывайтесь на канал.